Всем привет! Хочу рассказать, как я делаю настойку от кашля, ну и от других болезней, связанных с легким, потому что я не могу и сказать, YouTube меня сразу заблокирует. Кстати, эта настойка может помочь теоретически. Я практически не знаю, но теоретически должна, потому что болезнь связана с легкими и от туберкулеза. Просто, скорее всего, облегчит лечение ее. В общем, ингредиенты у меня какие? Это идет живица, смола. Можно еловую, можно пихтовую, можно от смолы, от сосны. Так, потом прополис, вот надертый с рамок. Перец. Перец можно пятерки, он взял красную цену, его просто расфасовка побольше. Если камес, то поменьше, он более качественный, но более дорогой. И багульник. Багульник я добавляю, ну, чисто сам он по себе ядовитый, но с ним, если осторожно работать, можно работать, хорошее лекарство. Так, вообще я лечился от этих болезней, ну, первый раз просто настойками и ингаляцию делал, а второй раз чисто я лечился медом своим. Вот мед, например, стоит. И тоже, ну, когда узнал, что у меня запах пропал, почувствовал, я вижу, мед так особо не помогает. Я понял, чем я заболел. И, ну, у меня настойки не было, пришлось срочно делать настойку эту. И там дня 3 настоял, большую дозу сделал. И как бы лечение пошло быстро. В общем, смотрите. Первое, что делаем, это перец. Сейчас я его разрежу, насыплю. Тут нам надо будет где-то 100-граммовый стакан, вот чуть больше половины. Сейчас я сделаю. Вот я насыпал. Блин, ему только чихать хочется. Сильно такой. Вот чуть больше половины. И засыпаем в баночку. Так, первая часть у нас готова. Сейчас я открою бутылочку. Это настойка прополиса. Я ее беру в аптеке ради спирта. Вот, и я ее заливаю сюда, целую бутылочку сразу в банку. Даже маловато получилось. Ну, я сейчас добавлю еще одну бутылку.